48% россиян просыпаются с первого звонка будильника. Все остальные предпочитают отложить это событие как минимум один раз. Говорится в исследовании, проведенном порталом Работа.ру. Просыпаться по утрам безусловно тяжело, но переставлять будильник, чтобы еще чуть-чуть поспать, крайне не рекомендуется. А вот почему. Нейробиологи в недавнем исследовании подчеркнули, что чем чаще нажимать на кнопку «Отложить», тем хуже будет становиться наше состояние после пробуждения. И в конечном итоге послужить причиной постоянной вялости и раздражительности, а в отдельных случаях может привести даже к бессоннице.